Центр русской культуры. Следующая остановка – улица Домостроителей. Улица Домостроителей. Следующая остановка – улица Губкина. Уважаемые пассажиры, не забывайте вовремя пополнять баланс транспортных карт своих детей. Удаленно следить за состоянием счета транспортной карты можно на сайте oao.ttс.ru или в мобильном приложении «Транспортная карта Тюмени». Улица Губкина. Следующая остановка – улица Элеваторная. Улица Элеваторная. Следующая остановка – улица Гилевская.
Станица Килевская. Следующая остановка Барабинская. Уважаемые пассажиры, во избежание травматизма держитесь за поручни. При входе и выходе из автобуса держите маленьких детей на руках. Убедитесь в их безопасности во время поездки. Сохраняйте билет до окончания поездки на случай проведения контроля.